Давайте общий расклад посмотрим, что стучит в вашу жизнь. Что стучит в вашу жизнь. Никого не загадывайте, подумайте только о себе. Если хотите личную консультацию, пишите на WhatsApp, все данные в шапке профиля. Давайте на одну позицию посмотрим, что стучит в вашу жизнь. Что стучит? Ну, здесь, девчонки, смотрите, здесь стучит выбор, какое-то решение стучит в вашу жизнь. Здесь вот ситуация, как-то вот в которой вы запутались, не знаете, нету выхода, не можете его найти. Может быть, отношения, в которых вам некомфортно. Может быть, работа, которая вам вообще нафиг не нужна. Может быть, место жительства, да, вот вы находитесь в одном городе, а вам вот хочется в другой город. Любой выбор, вот любая жизненная ситуация, которая требует выбора, который вам, вот этот выбор вам в любом случае нужно сделать, вам его предстоит сделать, чтобы в вашу жизнь пришли изменения, вот, которые дадут вам возможность начать какой-то новый этап, так, как вы хотите. Карты говорят, делайте выбор в свою пользу. Для своего благополучия, для своего роста. Не приносите себя в жертву каким-то обстоятельствам, каким-то людям. Все в жизни можно изменить, можно поменять, можно выбрать правильный путь, правильное решение. И хорошо, что нам судьба дает такой выбор, когда мы можем выбрать из чего-то. Поэтому я вам желаю искренне делать правильный выбор и желаю вам удачи.